Рулем сильно не меняй, да. Слушай, это не Урал. Там Урал. И люльки тоже не было. Да. Не, все правильно, все правильно. Необычное ощущение. Зверь, зверь. Нифига себе, так он еще исполняет. Вот купи себе мотоцикл, не так много эмоций будет. Так я тебе говорю, это чистые эмоции. Вот мотоцикл так не едет, нифига я пробовал. Там не то, да. Нифига себе. Не козли, главное. Там колесо может лопнуть, аккуратней. И не забывай, что тормозов. Да, это сейчас это сейчас шутки шутками до первого раза. Вот это такие условия. Слушай, а прикольно. Ему надо маску одеть. Помнишь? А бассейн всегда такой. Помнишь клип, когда он на кроссовке катался? Красивый. Во, обалдеть.